Если ты так же, как и я, любишь лазить по заброшкам без какой-либо цели, не против пострелять по монстрам из дробовика, или просто любишь интересные геймплейные видео, тогда у меня для тебя кое-что есть. Привет, вы на канале Плеханов Airsoft, меня зовут Андрей, а это видео с ролевой игры Stalker Восход, часть 2. Перед началом просмотра поставь лайк этому видео, тебе не сложно, а мне приятно. Итак, предыстория такова. Группа ученых выходит для проведения важного полевого исследования. Несмотря на высокую секретность мероприятия, по каналам радиосвязи о их планах становится известно всему сектору. Многие сталкеры-одиночки следуют за ними в надежде получить свою выгоду. Однако находятся и те, кто хочет сорвать эксперимент. Вскоре между фракциями завязывается вооруженный конфликт. Тем временем эксперимент ученых выходит из-под контроля, после чего весь сектор накрывает невидимый купол, блокирующий любые виды связи с внешним миром. Первые попытки выбраться заканчиваются безрезультатно. С целью в кратчайшие сроки снять купол, группировки заключают временное перемирие. Я возвращался с очередной ходки, результатом которой стали несколько артефактов, так приятно побрякивающих в моем контейнере. Вдруг раздается автоматная стрельба. Как неравнодушный обитатель зоны, я решаю узнать, кто с кем воюет. На звуки выстрелов сбежались и другие сталкеры. Здесь мы столкнулись с зомбированным монолитовцем. Откуда он здесь взялся, понять сложно. К счастью, особых хлопот с ним не возникло. Однако дальше творилась еще большая дичь. Кто-то напал на блокпост военных. Судя по наличию раненых, атака проходила весьма жестко. В попытке понять, что здесь все-таки творится, я пытаюсь зайти в здание. Но путь мне преграждает еще один зомбированный. Стой, где стоишь, монстр. Получив заряд дроби в пузо, супостат прилег до земли и больше меня не беспокоил. Зайдя внутрь, я ужаснулся. Вся база была перевернута кверху днищем. Пройдя чуть дальше, были обнаружены виновники погрома. Ими оказались два особо опасных мутанта – Химера и Кровосос. Они так ее со всех стволов начали шмалять. Судя по тому, что она на кухне, она хотела покушать. Ага. О, так это Кровосос. Думаю, этот визит монстров служивые запомнят надолго. Так же, как и запомнит этот день сталкер по кличке Плут. Тот самый сталкер, который проводил мне экскурсию по здешней местности. Вот так дверь открываю, Химера и Кровосос на меня смотрят. Я так, блядь, я сюда сразу слежу с топорами, как долбоёб, блядь. Понимаю, нихуя не сделаю, блядь. Сука. Козырнув военным, я побрел до бара без рентген. Да, в этой ролевке он называется именно так. Здесь один из сталкеров поделился инсайдерской информацией касаемо купола. Бомбить не стали, но они скрыли факт, что здесь люди живые. Завтра 12, они бомбят в любом случае. Единственный вариант нам выжить, это снять купол. Завтра до 12. Я знаю, как снять купол. Как снять купол? Чтобы снять купол, нужно устройство. Устройство, которое надевается на голову, но оно с высокой вероятностью убьет человека, который его носит. Помимо этого, для того, чтобы пройти к месту прорыва, человек должен быть накачан химией прямо по самой брови, чтобы он мог до тут дойти. То есть нам нужен какой-то доброволец, который пожертвует собой и прорвет этот купол. Времени на снятие купола оставалось все меньше. Местный ученый согласился рискнуть здоровьем и попытаться вскрыть купол. Однако до места прорыва нужно было еще как-то дойти. При этом вездесущие мутанты будут всячески подбадривать, так и норовят кусить кусок жопы. Чтобы этого не случилось, я вызвался сопровождать ученого. А вскоре к нам присоединились несколько бойцов из группировки «Чистое небо». Когда отряд был сформирован, мы отправились к месту прорыва. И тут нам на КПК приходит вот такое сообщение. Сталкеры, внимание! Выброс начнется с минуты на минуту.
Ищите глубокую нору, если жить охота. Я проверяю карту и с досадой понимаю, поблизости нет ни домов, ни погребов, ни других укрытий, где можно было бы переждать выброс. Так, после безуспешных хождений взад-вперед по мокрой траве, у меня окончательно промокают ноги. Не без везения мы все же натыкаемся на некий полузаброшенный бункер, из которого ходят какие-то люди, и завязывается такой диалог. На выброс идет! Долбоёб! В итоге нас, конечно же, пускают внутрь. За стенами бункера наши шансы на выживание резко увеличиваются. К слову, загадочные незнакомцы оказались вполне себе мирными. В наши разговоры не лезли, а потом и вовсе ушли вглубь бункера. С этого. Если у него что-то получится, значит лекарство работает. А если у тебя не получится? Ну, значит, он ты же умрешь. А кто идет первым? Кто у меня хуйненько? Не успев пройти и 10 метров, мы сталкиваемся с контролером. Этот сукин сын моментально затуманивает нам разум, после чего мы по приказу коварного гада отправляемся незнамо куда наводить суету и ужас на всех, кто попадается нам по пути. В таком ключе проходит вся оставшаяся ночь. На утро я проснулся, и сам факт этого уже несказанно радовал. Остальных членов группы поблизости не наблюдалось. Тем временем ученый по кличке Кощей уже собирал сталкеров для нового похода к центру прорыва. Вот я работал над устройством, которое способно его закрыть. Но нам необходимо как можно ближе сейчас подойти к его источнику и всем надеяться и мечтать, что оно получится. У военных, которые сейчас находятся там, есть специальная сыворотка, которая поможет одному, единственному специалисту максимально близко подойти к пробою и закрыть его. Нам остается только надеяться на лучшее. Вперед! В эфире радио «Голос Зоны». И мы ведем прямой репортаж с места событий, пока все сталкеры, которые собрались, идут к месту прорыва. Эй, куда бежишь, сталкер, брат, погоди, выпей чарку на двоих со снайпером моим. Монолит не любят, монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут от центра зоны прочь. Монстры рядом ходят, не выйдешь погулять. Эй, чувак, расстрелять, лучше дай поспать. Рация трещит, док на штурм бежит. Скинь ты им гранату сверху, чтоб бежали от души. Монолит не любят, в монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут от центра. Для снижения пагубных воздействий ученому вводят защитный препарат. Затем надевается пси-шлем. Вдобавок к этому доброволец выпивает свой лично приготовленный состав, после чего чуть не отбрасывает копыта прямо тут. Мой брат, счетчик Гейгера зашкалил, я отступлю назад, я болтами обкидаю это место, чтоб пройти монолиту, отмечая безопасные пути. Получив все возможные виды облучения, ученый все же снимает купол. Вовремя подоспевшие сталкеры помогают ему покинуть опасную зону, после чего ученый все же теряет сознание. 2,
3, 4, 5, 6, 7, ставь, 8, 9, 10. Ну, прости, если что. Живай, живай, маленький, давай, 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 мой зайчик. Ученый выжил! Я не настолько бесполезен! Богдан Владимирович, в следующий раз такие медикаменты делай сама. Ладно. Одновременно со снятием купола договор о перемирии также теряет свою силу. Отсюда главный вопрос: смогут ли фракции по-прежнему сохранять нейтралитет, или нас ждет новая война группировок? Наступает ночь, все сталкеры бегут от центра зоны прочь. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут от центра зоны прочь.